Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие любимые зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему, что вас ждет и что по судьбе в жизни вашей поменяется до конца месяца. Если тема интересна, пожалуйста, присоединяйтесь, загадайте на себя. И пусть нужная и важная информация вам, мои дорогие хорошие, обязательно откроется. Случайности не случайны. Если вы попали на это видео, значит здесь все будет и для вас, и про вас. Итак, я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только лишь самую важную, нужную и полезную информацию. Ух ты! Потрясет вас немножко, я сразу это говорю. Нет, я вас не хочу напугать, я хочу вас предупредить. Здесь ломаются какие-то старые программы. То, что не приносило вам пользы и радости, оно рушится. Видите, стрелка четко вниз пошла. Рушится, разрушается, уходит из вашей жизни. Уйдут какие-то обстоятельства, какие-то ситуации, иллюзии, ненужные люди, ненужные потери, ненужные ожидания. Да, вот это вот ненужное, оно уйдет. До конца месяца 100% уйдет. Вы за что-то, вот за что-то одно будете прям цепляться, но все равно оно уйдет. Вам такой сразу и совет: отпусти, отпусти, попрощайся, помахай рукой. Когда происходят такие тектонические разломы, сломы, переломы, это всегда к новой жизни. Вход в новую жизнь, он идет через разрушение, разрушение старого. И я вижу, что вы как раз-таки до конца месяца старое разрушите, либо старое разрушится в вашей жизни. И новый месяц — это как дверь в новую жизнь, в новую эпоху, в новую эру вашей жизни. Такой прям серьезный знак. Вот каких-то 3 события, которые прям для вас большой неожиданностью будут. Но их нужно отпустить, и не нужно за них бороться. И вот что-то одно прям совсем не нужно держать. Если уходит, пусть уходит, навсегда уходит. Поверьте, вас никто не обидит. Наоборот, разрушение старого, как я уже сказала, да, это ваш путь к новому. Ваша жизнь обновляется, вы обновляетесь, все вокруг вас обновляется. Отпускайте. Ни за что и ни за кого не держитесь. Это очень важно. Также здесь показывают ваших врагов. И показывают, что ваши враги, вот если буквально сказать, то горе хлебнут. Это не один человек. Тут не один, их несколько. 2, 3, 4 у кого-то отыграется. Вот прям горе хлебнут. Ну, во всех смыслах этого слова, да, плохое будет. Для них очень что-то плохое случится. И это законно, это справедливо. И это вот тот самый момент, час суда, момент воздаяния, возмездия, который необратим. Что у нас в конце? У нас же, да, в феврале начинается Новый год, да, китайский это Новый год, год Красной Огненной Лошади. Ну да, жизнь обновляется, каждый получает свое. Я так понимаю, что если соединить эти 2 фрагмента, то у вас рушатся старые, никчемные, болезненные программы, и чаши весов склонились на вашу сторону, вы идете в новую жизнь. А ваши враги не проходят, да, суд, вернее, они его проходят, но они проигрывают. И у них вот прям горе происходит, да, вот почему-то прям горе идет. И даже будет такой момент, что вы пожалеете своих врагов и скажете: ой, бедные люди, да, ой, им досталось, да, даже так будет. Хотя сейчас вы, возможно, не испытываете такого альтруизма в сторону ваших недоброжелателей. Но вот будет такой момент. Я вижу, что ваши враги тут прям такие несчастные, как мечутся, да, спасения ищут, а спасения нет. Вот прям присудят им что-то высшие силы, такое прям серьезное. Я не могу подобрать слова, я понимаю, что некоторые вещи нельзя просто говорить на ютубе, но
Вижу, что плохо будет вашим врагам. Может, в прямом смысле слова какой-то суд успеет состояться, и ваших врагов осудят, да, либо по решению суда у ваших врагов действительно там все настолько ухудшится, что как горе придет. Ну вот показали мне это, показали, да. Дальше, до конца месяца. Встреча, которая сама по себе очень судьбоносная, знаковая, и, возможно, вы долго ждали эту встречу. Допустим, да, вы гадали себе, либо вам кто-то предсказывал, что вот вы должны с кем-то там познакомиться. Вы познакомитесь, вы встретитесь. А у кого-то отыграется, что вас, например, куда-то вызовут, пригласят, и встреча будет на высшем уровне. Может, вас пригласят на работу, вы познакомитесь со своим будущим работодателем. Может быть, это касается, допустим, там, медицины, здоровья. Может быть, касается даже каких-то других возможностей. Но вот встреча, она очень ценная. Вы туда идете такая вот нахмуренная, понурая, немножечко уставшая. Интереса в глазах нету. Либо, знаете, в глазах прям так и написано: а смысл, да, все равно ничего хорошего не будет. А оттуда вы, как, знаете, маленькая девочка, вот подпрыгивая выходите, да, вот радостная, подпрыгиваете. Мужчина, просто переворачиваете на себя. Ну, а если знакомство, то и не одна выйдете, да. Вы вместе будете прыгать, как мальчик и девочка, радоваться жизни. Да, интересно. Знак больше в вашу сторону, причем знак больше вас по размеру. Старый крест сломался, упал, зато знак больше показывает в вашу сторону. Благополучное знакомство, да, не просто судьбоносная встреча, знакомства, но еще и очень благополучное для вас. Вы обретаете. Ну вот, видите, мои хорошие, жизнь меняется, жизнь улучшается. Кто отчаялся встретить свою любовь, вот она вам и встреча, и знакомство. Кто уже отчаялся получить хорошую работу, пожалуйста, вот. Идет к вам знак больше, прям четко говорит, что это на благо вам. Хорошие знаки мне очень нравятся. Покосившийся крест — это как старые нерешенные проблемы, либо блоки, запреты в вашей жизни. Они падают, они себя изжили, да, вот прям подгнил этот крест, и он упал. Больше нет запретов, больше нет блоков. Вот она встреча, вот оно счастье. Дальше, мои хорошие. Я вижу, что вам в чем-то не смогут отказать. Может быть, вам раньше отказывали, может быть, вы просто уверены, что вам откажут. Либо человек вам сказал, что «а я тебе откажу». Вот я найду до чего докопаться, и я тебе откажу. Но я не вижу здесь отказа. Наоборот, я вижу здесь большое такое крупное «да». Вам прям говорят «да», «да», дают, говорят «да», соглашаются. Вот отказа точно не будет. Я вот не понимаю одного, почему. То ли у вас депрессия такая, знаете, прям усталость. Уже ничего не хочу, ни во что не верю. Ну да, еще зима, холодно, да, настроения нету. То ли, действительно, депрессия как болезнь, и вы уже как ничего не хотите, ни во что не верите. Прям у вас перед глазами стоит «нет». Но когда вы придете, либо когда будут оглашать результаты, вам 100% скажут «да». Вы, наверное, не поверите, скажете: так, что-то не так. Где мое «нет»? Почему «да»? Почему вы мне говорите «да»? Скажите «нет», я жду «нет». Но не будет такого. Вам скажут «да». Дальше, мои хорошие, кто-то из вас очень сильно переживает за деньги. Либо вам какая-то конкретная сумма нужна к определенной дате. Может, вам нечем за квартиру платить, да, аренду, либо счета погашать, либо у вас там какие-то долговые обязательства. Деньги, да, нужны деньги. А может быть, вы что-то купить хотите, а денег не хватает. Вот как сумма денег мне идет нужна. Вы добудете эту сумму, вам сама судьба в этом поможет. И еще у кого-то отыграется, что какой-то мужчина вам деньги даст. Причем даст не потому, что вы просите, а потому что сам узнает, что вам деньги нужны. Вот придет и скажет: вот тебе надо, у меня есть, бери. Вот щедрость проявит, да, щедрость. Ну, либо участие.
Но у кого-то другим путем, конечно, деньги придут. Но вот мужчину мне показывают, который хочет дать вам денег, который дает вам деньги. Кем приходится вам этот мужчина, я не могу сказать. Но явно не враг, да, раз дает вам деньги. Ну, это будет очень неожиданно и очень приятно. Еще я вижу, что вам какие-то люди станут помогать. Каждый, конечно, в своем. Особенно на этом фоне выделяется человек, кого зовут на букву К. Либо фамилия на букву К. Прям помощь от этого человека, она какая-то безразмерная. И человек даже где-то будет проявлять собственную инициативу, чтобы для вас что-то сделать, вам чем-то помочь. Даже, возможно, будет помогать за вашей спиной. Да, втайне от вас человек вам помогает. Мужчина, женщина, не могу сказать, но вот точно букву К показали. Кстати, это может быть даже кличка на букву К. Да, на эту букву человека называют, зовут на эту букву. Вот, кличка, инициалы, имя, фамилия, да, вот буква К вышла. Даже профессия либо должность может быть на букву К. Человек помогает, очень много помогать будет вам. Ну, наверное, как наравне с мамой, с папой, а может и того более. Почему-то еще как тайная помощь от этого человека показана. Дальше, мои хорошие, люди соберутся для того, чтобы решить какой-то вопрос. Но все равно будет по-вашему. Не важно, что они там будут говорить, как они там будут спорить, ругаться, что-то друг другу там доказывать, но я вижу, что будет по-вашему. То есть последнее слово будет за вами. С одной стороны, это правильно, но с другой стороны, вы почему-то чувствуете большую ответственность. И на вас это как-то так влияет. Вы такая думаете, блин, а если я не права, а если я ошибаюсь, либо я не прав? Не сомневайтесь в себе. Все эти люди, они в вас верят, и они от вас зависимы. Вообще вы стоите выше, чем они. И каждый из них мечтает, каждый мечтает быть как вы, а вы уже сама собой являетесь. Да, как будто бы их жизнь, судьба, будущее зависит напрямую от вас. От того, что вы скажете, либо от того, что вы решите. Хотя, они собрались, они обсуждают, там какие-то дебаты ведут. Такой, знаете, консилиум собрался. На самом деле все решите вы, либо последнее слово будет за вами. Дальше, мои хорошие, вот для пары мужчина и женщина конец месяца, он прям такой проверка на прочность. Если вы друг другу по судьбе, и если между вами настоящая любовь и ваша пара угодна высшим силам, ваши отношения изменятся в лучшую сторону. Прям вы это почувствуете не только в общении, не только в отношении, но и свое собственное видение, да? То есть что-то хорошее все-таки в своем партнере рассмотрите. Либо найдете повод, чтобы его простить, либо ее простить. Если же ваши отношения за уши притянуты, и вы друг другу не подходите, это все, знаете, как по страсти случилось, то вы точно разойдетесь. Но разойдетесь вы как-то тихо, мирно, спокойно, с облегчением. Знаете, вот человек выдыхает, говорит, фух, ну, наконец-таки закончили, ну и слава богу, да. Вот как-то так, тихо, мирно, и еще кто-то из вас прямо и друзьями останется. Либо вы поймете, что да, как друзья мы вообще идеальные, а вот как пара нет, мы друг другу не подходим, мы по-разному воспринимаем жизнь, по-разному смотрим на какие-то дела, на какие-то вещи. Да, вот такой еще момент показан. Вот проверка, да, вот оно ваше разрушение, а вот она ваша проверка. Даже не ваша проверка, а проверка вашей пары. Даже если вы не пара, но у вас там друг к другу притяжение, там сильная симпатия, вот либо вы пройдете эту проверку и сойдетесь, будете вместе счастливы, либо вы друг к другу охладеете, максимум как друзья будете общаться. На такой момент серьезный показан. Хорошо, что без скандала, хорошо, что без надрыва. Вообще такие вот скандальные вещи, например, не люблю. И знаю, что на людей они очень негативно влияют. Дальше. У вас тут 2 самолета взлетают. Действия, приближающие вас к вашей мечте. Ну, а кто-то на самолетах будет летать, причем на 2, либо туда-обратно, либо, может быть, с пересадкой, да, летите сначала на одном самолете, потом пересаживаетесь на другой.
Да, самолеты к полетам и также к исполнению желаний и мечты. Ну, тогда две мечты будете исполнять. Самолеты взлетают, значит, первые шаги будут сделаны. А если первые шаги сделаны, то желание ваше, ваша мечта точно исполнится. Да? Будьте прям уверены, что оно так и будет. С левой стороны. Здесь вот женщина показывает. Женщина, которая камни носит по отношению к вам. У нее эти камни высыпятся. Вот она их носит за пазухой, либо в карманах, где она их там носит, они высыпятся. То есть либо она передумает нападать на вас, либо ей, может, какая-то правда откроется, что вы-то и ни при чем, что это и вообще не ваша вина, что она сама себе придумала. Но вот вижу, что все камни у нее повыпадали, и она такая стоит, думает, что это я, да? Чем это я тут занимаюсь таким? Пойду-ка я, у меня там дети, да, семья. Я не могу сказать, что закончится конфликт примирением. Я могу сказать, что вражды не будет. Да, вот человек к вам имел претензии, а потом человек понимает, что зачем мне это все? Да, может, мне показалось, да, может, я сама себе придумала. Мужчина и женщина одинаково предсказания. Так легко вы еще не справлялись с проблемами. Все случится само собой еще и за вашей спиной. То есть то женщина ходила там, материлась в вашу сторону, теперь ходит, здоровается, улыбается, и вы думаете, ничего себе, какая муха ее укусила, да? Что это? Подменили, ее подменили инопланетяне. Да, но это хорошо, это неплохо. Дальше, вот здесь у меня человек, который молится на коленях. Либо это вы за что-то молитесь, за кого-то молитесь, либо за вас кто-то молится, отмаливает, например, вас. Но я вижу, что высшие силы сверху кидают подкову. Кстати, подкова чем-то еще на серп похожа. Это еще лучше, чем подкова. Смотрите, падает. Ну, серп у нас обычно отрезает, выкашивая, да, избавляет. Если у вас были какие-то проблемы, и вы буквально молились за это, чтобы избавиться от проблем, все, пожалуйста, серп божественный упадет и все проблемы скосит, уберет. Если вы переживали, например, за кого-то молились, да, чтобы там, у человека все было хорошо, то все будет хорошо. Всех врагов, все неприятности, все беды просто выкосит. А вместо беды будет удача, будет везение, будет положительное. Да, либо за вас молятся, либо вы молитесь. Но вот так еще показано с левой стороны. То есть вы не верите, скорее всего, что ваши молитвы будут услышаны. Либо человек не верит, что вот молитвы за вас будут услышаны. Но небеса слышат, уже посылают. Да, это уже происходить начинает. Да, до конца месяца не так-то многое осталось, но уже какие-то хорошие сдвиги, они ощутимые, они видны. Просто вы еще, как у вас глаз замылен, вы не видите. Ну, либо человек не видит, может, далеко от вас находится. Дальше лодка, в ней люди. И кто-то пытался эту лодку то ли задержать, затормозить, то ли, ну, вот, может быть, лодка сломана была, неисправна. Что-то не получалось начать, да, вот куда-то поплыть, где-то побывать, какое-то дело начать. Были какие-то прям достаточно серьезные помехи гигантских размеров, непреодолимые, да, помехи. Но к концу этого месяца у вас, вот смотрите, якорь поднят, на лодке появляется парус, и лодка на всех парусах плывет слева направо в правильном направлении. С вами в лодке еще другие люди есть. И еще другие люди. То есть там, где был застой, начнется движение. Причем очень резкое, быстрое по парусам. Это точно все очень быстро пойдет. Хороший знак, мне нравится. Почему был застой? Ну, может быть, так высшие силы решили. А может, какие-то люди действительно мешали. Может, вы как раз-таки решили этот вопрос. И от застоя избавились. Движение начнется. Это хорошо. Дальше иголка. Но эта иголка мне не нравится. Эта иголка, она как атрибут каких-то черных заговоров. Иголку найдете. Вот кто найдет иголку у себя в доме, в своих вещах, в косяке, там, двери, вы где-то найдете иголку. Это порча больше не действует. Порча не действует. Либо тот, кто делал эту порчу, получил обратку. Иголка найдется.
Иголка может быть как очень маленькой, такой тоненькой, так и достаточно крупной, цыганской иглой. Вот. Вы эту иголку, пожалуйста, руками не берите, а куда-нибудь там на бумажечку, либо в перчатках, да, и подальше. Потом перчатки тоже выкидывайте. Желательно в огне ее очистить, да, вот, ну да, в бумажке поджечь, чтобы она подгорела немножко. Если есть возможность еще и закопать, закопайте. Мне вот идет, что у вас как порча в доме была, либо на вас кто-то что-то делал, и вы эту иголку не видели. Она была, вы ее не видели, а теперь порча не действует, либо откат пошел, и вы эту иголку найдете. Кстати, у кого-то еще может отыграться, что вы, ну вот как боль у вас была какая-то, вот колола, и вы не понимали, что это, и врачи могли не понимать, а может вы наоборот, вы пошли там, стали сдавать анализы, проверять, эти чекапы делать медицинские, и вот найдут, что болело, да, иголка найдется, найдут, что болело, а раз найдут, значит и вылечат. Это хороший знак, добрый для вас. Так, ну и ближе к венцу мне показывают женщину в шикарном таком платье, правую руку вверх подняла. Правую руку освободила, подняла, либо приветствует людей, да, машет как победительница. Но идет мне, что вы очень здорово преобразитесь и будете чаще выходить из дома, встречаться с людьми, красиво одеваться и чувствовать себя уверенно. Вот прям такая открытая, приветливая, у всех на виду. Вот как блеснете своей красотой, уныние уйдет, вот депрессия, страх уйдет. Еще видите, кто-то маленький за ваш подол держится. Сближение с детьми, либо с младшими людьми. И хорошие взаимоотношения, правильные взаимоотношения. Да? Вот если отношения между мамой и ребенком ухудшились, то до конца месяца все исправится. Но это да, как ваше достижение, ваша победа, вы рукой машете. Вот конец месяца, самые последние дни месяца для вас самые светлые, теплые, позитивные. И вы в красивом наряде у всех на виду. А может быть, будет какое-то мероприятие, и по случаю вы оденете очень красивый наряд, и все будут от вас в восторге. И вы собой тоже будете очень довольны. Мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.